пацанов жалко. Ты сейчас охуешь. Ты ж шуза. Конечно, жалко. Представь, вот сейчас увидишь, так открытые глаза, я подходил. А вот в Урале, вот это, полная будка, блядь, пацаны. По 20 год, пацаны. Да люди, блядь, ну прикинь, ну кто-то съебался, кто нет. Видишь, где все едет, а там снарядов куча лежит, ну там пизда, короче. Це джип який-то розвернув. Це люди, наверное, їхали. Оце ж, наверное, малий казав, що... Вояки. Это вояки все, Лен. Без номеров. Бач, все без номерів. Ага, це російські. Вон два пулемета, бери себе, блядь, и стреляй, нахуй. Я ебал, я нихуя не хочу.